Что стучится в двери? Что стучит, что гремит? Одиночество. Стучит некая такая отстраненность, желание побыть одному, углубиться, поразмыслить, поискать смысл жизни. Да, стучится такая история, стучится в ваши двери. Обратите внимание, что это очень такая хорошая история послушать себя, прислушиваться к себе, к своим мыслям, к своим желаниям, к своим интересам. Что открывается? Открываются мечты, открывается понимание, чего же я все-таки хочу в этой жизни. Поэтому разрешите себе немножко вот помедитировать, уйти в себя, отстраниться от этого мира, побыть в одиночестве. Что карты советуют? А вы маг, вы волшебник, вы творите свою реальность. Легко и просто. Все ваши мечты реализуются, воплощаются в жизни. Поэтому вот этот разговор с самим собой вам действительно необходим. Используйте эту возможность.